впрок заготовка овощей и блюд, а также знаний нужных или всяких. Бездумно и бездушно на это наплюют и будут пустословить и по пьянке вякать. Впрок не на завтра, только далеко, когда страну и возраст переменишь. Пленен ли будешь, в узах ли влеком, и непомерна тяжесть на раменах. Взглянь на себя, в излишке тесноты, в руках пустых несчастья горемыки. И где обещаны нам с радостью снопы, хотя к слезам при посевной привыкли. Впрок не наешься, при пустом желудке от запахов изысканнейших блюд. Припомни, жил тогда приглупо, и к стилю жизни был столь однолюб. Но если милостыня, словно на опаре, легко транжирилась с ущербом для лихвы, а молодей ты в старости не старит, при нищелюбии в друзья себе ловить. Без щелобития сам стремись на вызов, духовной пищей алчущих насытить. От благодарности тогда твой слух зализан, расщедрился в прошедшем им отсыпать. Блажен, не раз от раждущих проглотишь, и высветится-то путь хромающим потомкам. Золотые слитки – это вам не позолота, не просто в храм под настроение топать. Еще не брежет в радости рассвет, не колосится сеянное в засуху прищедро, но впрок толки сомнения рассей, по водам дальним доплывет не щепка. С любовью в духе истины святом отправь к желтеющим по осени амбарам. Все загодя и впрок, пожнем потом, хотя спасение во Христе получим даром. 25 сентября 2010 года.